Преосвященство, дорогие братья и сестры, я хотел бы поблагодарить вас за ваши добрые слова и за прием, который вы оказываете мне и лицам мне сопутствующим. Votre Éminence, frères et sœurs, je voudrais vous remercier pour l'accueil que vous nous avez réservé et pour vos paroles chaleureuses. Нынешний мой визит в Страсбург имеет, я полагаю, важное значение, и не только в связи с теми целями и задачами, которые мы перед собой ставили, которые мы решали здесь, но и в контексте нашей с вами встречи и братской беседы, которая только что состоялась. Je crois vraiment que ma visite à Strasbourg a été importante, et non seulement dans le contexte des objectifs qui étaient les nôtres et que nous nous sommes posés pour ce voyage, mais aussi pour raison de notre rencontre avec vous, de notre entretien fraternel et des échanges que nous avons eus. Я уже имел возможность выразить вам благодарность за поддержку строительства Русского Православного Храма здесь, в Страсбурге. И сейчас в присутствии вашей паствы я хотел бы повторить эту благодарность. Je vous ai exprimé déjà ma reconnaissance pour le soutien à la construction d'une église orthodoxe ici à Strasbourg, et aujourd'hui, je ne peux que le répéter. Это строительство было окружено вниманием, доброжелательным вниманием жителей Страсбурга, многие из которых являются вашей паствой. Cette construction a attiré l'attention des habitants de Strasbourg, dont plusieurs sont vos fidèles. Известно, что в Страсбурге проживает немало русских православных людей, и для них появление храма – это великая радость и утешение. Il est aussi largement connu qu'à Strasbourg, il y a beaucoup de gens de confession orthodoxe pour qui la construction de cette église est une grande joie et un grand réconfort. Считаю, что это очень важно, когда современный человек имеет потребность в храме. Je crois qu'il est très important lorsqu'un homme moderne a besoin d'avoir une église. Потому что ценности современной цивилизации лежат совершенно в иной плоскости, далекой от плоскости духовной, от духовного измерения. Puisque normalement les valeurs de la civilisation moderne se trouvent sur un autre plan, un plan assez éloigné de la vie et du développement spirituel. Я думаю, что когда мы строим храмы, когда мы собираемся храмов в таком множестве, как сейчас, мы свидетельствуем о нашей принадлежности к христианской вере. Et je crois qu'en construisant les églises, nous témoignons notre appartenance à la foi chrétienne. Мы настаиваем на неприходящем значении христианских ценностей. Nous insistons sur la valeur absolue des valeurs chrétiennes. И мы выражаем, уверен, свою готовность защищать эти ценности, поддерживать их и в этих ценностях воспитывать наших детей и внуков. Nous exprimons ainsi notre volonté de protéger ces valeurs, de les transmettre à nos descendants, d'éduquer nos enfants et nos petits-enfants dans le respect. Быть христианином никогда не было просто. Être chrétien, ça n'a jamais été facile. Даже в те времена, когда государство поддерживало христианскую церковь и когда христианская религия была господствующей. Même lorsque les États soutenaient l'Église chrétienne et la religion chrétienne était dominante. Но христианская вера – это не только убеждение, это образ жизни. Mais la foi chrétienne, c'est non seulement la croyance, c'est aussi un mode И de этот vie. образ жизни не в полной мере совпадает с образом жизни секулярного человека, в сердце которого нету религиозной веры. C'est un mode de vie qui ne coïncide pas avec celui d'un homme sécularisé, qui n'a pas dans son cœur cette croyance. Поэтому, наверное, сегодня христиане особым образом призываются к тому, чтобы верить не только ментально, на уровне убеждений, не только на уровне своих чувств и эмоций, но на уровне практических действий. Мы призваны свидетельствовать о христианской вере своей собственной жизнью. C'est pourquoi aujourd'hui la foi chrétienne ne doit pas se limiter aux idées, à la mentalité, aux choses spirituelles. Elle doit se traduire dans des affaires concrètes,
notre vie et notre œuvre doivent témoigner de notre foi. Нет ничего более важного, чем свидетельство о вере собственной жизнью. Il n'y a rien de plus important que de témoigner de sa foi par sa propre vie. Это свидетельство никогда не было простым. Et ce témoignage n'a jamais été simple. Я как раз приехал из той страны, в которой в течение значительной части 20 века люди страдали за свои религиозные убеждения, и некоторые даже теряли жизнь. Je suis originaire d'un pays où, au long d'une grande partie du XXe siècle, les gens devaient payer cher leur confession et leur foi, parfois les payer au prix de leur vie. Сегодня мы свидетельствуем о возрождении христианства в России, о возрождении православной церкви в России. И я связываю это возрождение с тем мужественным свидетельством предшествующих поколений, которые не боялись оставаться христианами даже перед лицом смерти. Aujourd'hui, nous assistons à la renaissance de la vie spirituelle, à la renaissance de l'Église orthodoxe, et je crois que nous le devons au courage et à l'abnégation des gens qui n'avaient pas peur d'exprimer leur foi. Сегодня ни у кого из нас, по крайней мере, здесь присутствующих, нет опасности свидетельствовать о своей принадлежности ко Христу, никаких последствий, опасных для жизни, для карьеры, для комфорта от этого не будет. Aujourd'hui, aucun d'entre nous ne court le risque à exprimer sa croyance. Sa foi ne lui menace rien. И тем не менее, не всегда мы готовы на это свидетельство. И тем не менее, мы не всегда готовы Et свидетельствовать о néanmoins, Христе, о своей parfois, жизни. nous ne sommes pas prêts à témoigner de notre foi par notre vie. Вот я полагаю, что наши беседы, которые мы сегодня с вами имели, общение, вот эта встреча с вашей паствой поможет нам лучше понимать друг друга. И самое главное, понимать, что на всех на нас лежит ответственность за сохранение христианства в современном обществе, ответственность за свидетельство о Христе воскресшем и распятом. Je crois que notre rencontre d'aujourd'hui, nos entretiens, nos échanges nous permettront de mieux comprendre notre responsabilité, de comprendre à quel point elle est importante dans le monde moderne. Я бы хотел пожелать вам успеха в вашем архипасторском служении, а всей вашей пастве мира, благополучия и крепкой веры. Je voudrais vous souhaiter du succès de votre service et à tous vos paroissiens du bonheur, de la prospérité et d'être forts dans leur foi. Пусть Господь всех нас хранит от всякого зла Que Dieu nous protège, qu'il protège nous tous. и дает силы и мужество оставаться христианами в нынешних условиях жизни. Et nous donne la force et le courage de rester chrétiens dans le monde moderne. Мы находимся в периоде Пасхи, и в православной церкви есть такой обычай приветствовать друг друга пасхальным приветствием, которое я хотел бы сейчас обратить ко всем вам. Nous sommes en période de Pâques et à l'Église orthodoxe, nous avons une tradition de se saluer par les mots de salutation de Pâques que je voudrais vous adresser à vous tous. Христос воскрес! Christ a ressuscité. Господи, возвах Тебе, услыши меня. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Я думаю, что лучшее студенческое пение в нашей церкви. Так что вам надо мне в Москву приехать и показать. Состояние
вере православной. Храни вас Господь. Очень я рад вас всех видеть, братья. Спасибо, Господи.